Как мы ремонтируем. Ремонт сотовых. Давай, продолжай. А, ты видел на YouTube было? Вот такие у нас ремонтные мастерские, друзья. Не ходите в такие. Да, вот такие ходить не надо. Или наоборот, надо именно сюда. Оригинальные запчасти. Это все те клиенты, которые не забирают свои телефоны и не платят деньги. Вот так будет и с вашим телефоном, если вы к нему будете плохо относиться. И не заплатите деньги за его ремонт вовремя. А он еще не наступил.